комплекс Иммунобокс 3 в одном. Это природные иммуностимуляторы, растительные антисептики и природные адаптогены. По одному пакетику в день принимаете, и вы для профилактики своего здоровья, либо во время простудных заболеваний, помощь вашему здоровью, иммунитету. Очень хороший комплекс, если кашель есть, помогает справиться с кашлем. Такой продукт можно получить бесплатно, если вы становитесь участником клуба постоянства. Делаете покупки, совершаете покупки, и компания дарит вам этот продукт абсолютно бесплатно. Поэтому, если вы еще не участник, переходите по ссылочке, становитесь нашим участником и забирайте свои подарки.